очень важно слушать тех людей и слушать тех проповедников, которые имеют богатый опыт. Потому что сегодня много есть людей, которые учителя, проповедники, но немногие могут действительно похвалиться тем опытом и тем результатом, который есть в той же Украине или через что прошла Украина. Поэтому советую вам слушать людей, которые имеют действительно этот опыт. Потому что люди, которые проходят вот эти все испытания, которые наваливаются, это звезды в руках Господа. А если слушать без опыта человека, то это как пойти к зубному врачу, который не имеет опыта лечение. Вот это равносильно. Люди говорят, я разочаровался там, вере в Бога, наткнулся не на тех специалистов, там обобрали, научили не тому, какая это была секта или ересь, или э, что-то, какие-то конфликты. А зубы вы лечить ходили однажды в жизни, если вам попался нехороший специалист, и что-то он навредил. И этот опыт есть у каждого. Каждый говорит, о, там была плохая пломба, или даже лишился зуба. Это неужели говорит о том, что вы больше никогда не пойдете лечиться. Конечно же, будете с еще большим опытом искать еще большего специалиста, правда же, чтобы вылечить и чтобы избежать таких последствий, как потеря, например. Поэтому если вы сегодня имеете возможность слушать миссию Слова Божие, чисто Евангелия, и даже если вы расстроены от того, что в вашей жизни были потери, то наоборот радуйтесь, что вы нашли. Чистейшее Евангелие, не искаженное Евангелие, чистое Слово Божье, и присоединяйтесь, мы рады будем ежедневно с вами делить этот хлеб и молитву. Ну, Евангелие это жизнь, потому что оно берет свое начало от Слова жизни, от Иисуса Евангелия, и поэтому кто найдет чистое Евангелие, кто примет чистое Евангелие, тот будет иметь жизнь и благословение от самого Бога, тот не будет жить во тьме. И так как мы уже много десятилетий служим, имеем уже опыт и видим, как это происходит. Те люди, которые слушают, особенно мир, когда становится такой катастрофичный, когда больше войн, больше проблем, больше катастроф. У людей больше происходит разрушение на уровне духа, души и тела, страданий больше, и люди не пытаются найти ответ, но медицина, оказывается, она ограничена, таблетки ограничены. Поэтому, чтобы мы вам посоветовали то, что работает, люди, которые подписываются и слушают каналы с утра до вечера, убирают всякую информацию, которая идет, хоть она какая увеселительная или новостная, или еще что-то, этот поток. От этого и происходят чаще всего проблемы и расстройства. Нужно слушать божественную информацию, и тогда будет приходить исцеление, восстановление, обновление на всех уровнях, на уровне духа, души и тела. То есть это проверено, это факт, и поэтому миссия Слова Божие» и работает, потому что это дает огромный-огромный результат и ответ людям. Поэтому не упустите своего шанса. Используйте. И если ты скажешь, ну как же без новостей такое в мире происходит? Ну я тоже смотрю новости, взял, прочитал там сколько надо, 15 минут, 10 минут, ну полчаса максимум ты прочитал новости там за сутки, и ты знаешь информацию, если надо, там тебе какая-то одна-другая статья прочитал, что-то подробнее, и все. Но тебе не надо тратить на это непонятно сколько часов. Если ты в это погружаешься, потом проблем не избежать, поэтому так много людей сегодня расстроены душевно, психологически, само собой это дает на тело и расстройство на всех уровнях. Поэтому пустите Бога, пускайте минимум этой, можно сказать, мирской информации. А опустите больше в свою жизнь божественной информации, мирская информация, то есть новостная, она должна быть дозированная, имеете мудрость. Опустите ту информацию, которая будет наоборот вас созидать, которая будет давать вам правильно это все пережить, правильно это пройти, и это уже факт сегодня, потому что Люди для этого и приходят, они находят жизнь, они находят ответ, они находят исцеление на всех уровнях, восстановление происходит разрушенных людей как личности, и мы видели это неоднократно. Но точно так же мы видим много ошибок, когда люди как начинают за здравие, а оканчивают за упокой. Потому что Одни приходят с болезнями, шизофренией, то есть безумные люди, и они начинают каяться, они начинают поглощать Евангелия действительно, слушают с утра до вечера, и мы видим восстановление у человека происходит. И в то же время есть люди, которые уже находясь в церкви, они впадают в религию, они себе что-то вырисовывают, и они пытаются по-своему где-то что-то или послушать кого-то нечистого Евангелия, и начинают там совмещать. И мы видим это расстройство. Иисус об этом предупредил. Он говорит, когда вы в церковь приходите, когда Евангелие чистое слушаете, вы получаете освобождение от проклятий, от бесов, от всех, от чертей, от сатаны. То есть вы защищены. Но если вы в этом не возрастаете, что происходит? Происходит тогда проблема. И заходит семь злейших, написано, больше бесов тогда вернется, больше проблем возвращается, потому что вас очистили, как дом убрали. И если туда не поселится Бог, вы не позволите, чтобы Бог поселился, чтобы вы возрастали духовно, что тогда происходит? Тогда возвращаются проклятия, бесы, и приходят, чтобы еще больше закрепиться и утвердиться на этой территории. Приходит поражение ума еще с этим, что когда мы не заботимся иметь Бога в разуме, да, не заботимся хранить чистое Евангелие, приходят проклятия. И я видел и вижу массу таких людей, которые были в церкви, и потом они отходят от церкви, или они пытаются по-своему верить, они э, находят себе философов, даже религиозных, и начинают слушать. Но результат, я вижу, во что их жизнь превращается. Шизофрения, то есть они уходят от реальности, то есть Бог нас приводит в реальность и освобождает от всех этих иллюзий, когда люди даже видят, может, чертей, бесов. И наоборот, мы видим, что когда люди, они уходят от Бога, или физически они уходят из церкви, или даже если в церкви они остаются, но они не соединяются со Христом, то есть душой, телом, разумом, они не соединяются с Богом. Что происходит? Проблемы с головой проблемы, депрессии, панические атаки, страхи, которые есть, и вообще шизофрения. Я вижу очень много людей, и только могу сказать, что это реальность, что Иисус говорит, в семь раз больше придет чертей, если мы действительно не сохраним вот это спасение, вот эту благодать, вот эту милость, которую Бог дает. Поэтому он дает нам какую благодать, что когда мы пришли, Иоанн пишет, «Вы дети Божьи, и по милости вам дано спасение». Но дальше задача – возрастать, чтобы мы стали юноши. А юноши – это кто? Юноши, они сильны, потому что Слово Божье пребывает в них, Слово Божье – это Бог, и они уже победили лукавого. Отцы есть, те, которые познали безначального. Отцы — это те, у которых церковь, это их семья, которые они полагают жизнь, отдают за церковь. И таких людей сразу можно увидеть результаты плотных их жизни, которые посвятили свою жизнь, которые знают Бога, и Бог их берет как фундамент, да, и на основании их он строит и получается храм, люди спасаются, получаются прекрасные церкви. Поэтому не пропустите этого момента. Это очень, очень важно. Люди, которые приходят, они освобождаются. Люди, которые начинают играться в церковь, играться в Бога, которые отходят из церкви. Поражение ума, вопрос только в какой степени. Потому что Бог дает мудрость. Ну как он дает, он так ее просто и забирает. Но ему даже не забирать надо. Бог просто отходит от человека, а приходят черти. А если приходят черти, приходят проклятия, уже неправильно работают мозги, ты думаешь, что все правильно, а оно все неправильно. Вы знаете, что когда ты покупаешь какой-то прибор или какую-то технику или что-то, покупаешь всегда, прилагается инструкция. Поэтому ты человек... И ты не знаешь, кто ты, откуда. Но Бог знает, который тебя сотворил. И поэтому Он дал инструкцию. Библия — это инструкция, как же тебе надо жить и как тебе надо использовать эту жизнь и весь ресурс, который тебе дан. Поэтому Иисус дает заповеди. И Он говорит, что выполняет счастлив, блажен, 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 блажен. Блаженны те, которые ищут Царство Божие. Те, которые там кроткие, те, которые чистые сердце, миротворцы Бога, узрят будут ценами Божьими, те, которые за Иисуса стоят, за Правду, их наследие царствия Божия, они будут блажены, они будут счастливы. И это инструкция. Если ты игнорируешь и инструкцию, ты вообще даже не можешь с одной клеточкой там разобраться с атомом, с бактериями, что человек из себя вообще представляет о всей глобальности, говорить, этой вселенной или человека, это венец творения, да, и вся эта красота, который рай создан, или земля, что подобное нету, ничего, что Бог сотворил. И когда ты пренебрегаешь эту инструкцию, само собой, люди не могут быть счастливы, потому что не понимают ни смысла жизни, ни воли Божьей. Поэтому подписывайтесь, слушайте действительно каналы, слушайте чистое Евангелие, и вы обретете тогда смысл жизни, вы получите тогда инструкцию от самого Бога на вашу жизнь, на ваше счастье. Вы будете свободны. Аминь. Будете счастливы, и вы получите заповеди от самого Господа. Поэтому все находится в ваших руках. Одно еще раз скажу, те люди, которые это используют, они становятся свободными, они становятся счастливыми, они обретают смысл жизни, они знают волю Божию и предназначение на свою жизнь. Те люди, которые это игнорируют, это теряют, они сбиваются с этого, с пути, поэтому Бог называет это узкий путь. Те, которые становятся на широкий путь, они пытаются это совмещать, они плохо оканчивают. И таких людей я вижу поголовно, которые спорят в своих мозгах. То есть они не в реальности, они находятся в иллюзии. Поэтому инструкция сделает вас счастливыми. Для этого пришел Иисус Христос. И Он принес этот ответ, чтобы вы имели смысл жизни, предназначение, для чего вы родились, и волю Божью на вашу жизнь, кто вы, что вы, зачем и что вы должны сделать на этой земле.